Приветики. И это обзор на мой дом, в который я недавно переехала. Но первое, что вы видите, это, можно сказать, мини-площадочка. На дворе, и мой скейт. Саша тоже на нем бывает ездит. В институт обычно, конечно. Бывает, мы на нем вместе ездим. И стоять. Саша видит по домофону, у нас камера стоит на домофоне, и он видит, кто стоит, поэтому я могу сходить нормально, или гости. А на всякий случай, если у нас двое дома нет, то мы, конечно же, берем ключи. Я случайно пропустила комнату. Гардеробная. Тут у меня рюкзачки всякие лежат. Стоять. Вот. Тут у меня пока что ничего нет, наверное. Тут очки лежат. Тут тоже ничего нет. Это кепочка для моей собачки. Это что-то я в вазу не ставлю, ладно. Мангальная. Не помню, что это такое. Не помню, как это называется. Наша одежда. Ее много, я знаю. Это еще не вся. Ладно, это вся. Шучу. Впрочем, давайте. Так, мы сразу на второй этаж-то не будем подниматься. Пошлите. Опа, что это за коробочки? Ой, это ж я привезла. Уходи. Это пусть тут стоит. Так, музыка вырубись. Пусть пока тут постоит. Это мой любимый цыпленочек. Не знаю, что он у нас тут делает, но он миленький, поэтому я его попросила. Он просто был бездомный. Впрочем, давайте пройти дальше. Это домик, типа игровая зона. Идемте дальше. Тут у меня еще не все наставлено, конечно. Но вроде, ванная закончена. Просто ванна мне понравилась больше всех. Да мне вообще и гардеробная, и ванная больше всех понравились, если честно. Не знаю почему. Мне они прям очень зашли. Моя комната с Сашей. Тут наши питомцы спят. И тут бывает цыпленок. И тут цыпленочек спит. Не знаю, зачем ему мышка. На шкаф. Тут у меня мой скетчбук, которым я люблю рисовать. Книжка. И все другое. Эти розы мне... Это поддельные розы. Мне купил их Саша. Когда у нас была первая свиданка. Ладно. Все посмотрели. Да, вроде все. Так, идем дальше. Дальше у меня... Дальше у нас второй этаж. Вот второй этаж. Идем сюда. Тут у нас бассейн. Можно посидеть под зонтиком. Можно тут под солнышком. И тут можно плескаться этими пистолетами. Хотя как мне не пистолет?
короче, все. Ладно. Тут можно что-нибудь пожарить, типа сосиски. Вот и на речку ехать не надо. Или зимой захотел, в теплой водичке покупался в бассейне. Тут у нас кухня. Холодильник у нас, конечно, уже полно. Тут у нас ничего нету. Тут всякие кастрюли. Тут всякая техника, с такое. А тут еда. Стол, стулья. Миска для наших животных. И комната моих детей. Впрочем, вот их шкаф. Мы для них уже одну одежду купили. Это одежда девочки, и это одежда мальчика. То есть вот это вся полка мальчика, вот это вся полка девочки. Ну, пока что у нас из игрушек ничего нету. Так что... И вот у нас комната рабочая. Сюда можно телефон притащить и лампу, так поставить, снимать ролики, но я на ней снимаю, конечно же. Вот тут я пока что не знаю, что я поставлю тут. Так что эта комната еще не сделана. Ну а так-то уже все. Рум-тур окончен. Какой-то он маленький получился. Ладно. Сейчас я, кстати, буду записывать ролик. Вот прям сейчас вот этот ролик закончу и пойду записывать другой, потому что у меня есть одна идея. Ну, о ней вы узнаете потом. Ну, когда он выйдет. А сейчас я пошла опубликовывать это видео. Всем пока-пока!